Всем привет, мои любимые подписчики, друзья! Сегодня я вам хочу рассказать немного о канале своего брата. Он очень интересный, потому что он снимает про Майнкрафт, и любители Майнкрафта, скорее всего, будут смотреть. И я его сейчас покажу. Очень такие, одно первое видео. Оно называется «Мое первое видео, прошу поддержать». И лучше не вбивать само название, потому что вам это не выбьет. Лучше вбить мое первое видео, прошу поддержать. Все, смотрим. Это мой канал, где я буду выпускать Лего Майнкрафт анимации. Возможно, первая серия выйдет завтра, послезавтра. Ну, когда-нибудь точно выйдет. Вот, если наберется хотя бы 1 лайк, тогда я пойму, что мне надо это выпускать. И завтра уже выйдет новая серия. А так, всем спасибо за маленький просмотр. И всем пока. Ну как вам? Если вам понравилось, то напишите в комментариях. Скорее всего, вам понравится. Подписывайтесь на него и, конечно же, тоже на меня и на мою сестру. У нас есть один канал. Сейчас я вам покажу. Сейчас. Вообще, это такая история началась такая история, то что я начала, снимать. Снимаю я, взяла бабушкин телефон, начала снимать. У меня там повалило 2 подписчика. Я такая, ура, 2 подписчика. Когда это все увидели, мне сразу сказали бал. Меня, конечно, не ругали, сказали молодец. Только, наругали из-за того, что не предупредила сразу. Вот, и мы начали с моей сестрой, с братом придумывать название, канал, что показывать. Сейчас я вам покажу одно из наших видео, 2 совместных. Вот, этот канал называется, 2 модели вареники. Потом там вот скриншоте. Вот сейчас покажу. Ой, звук не включила, извините. Ну какая лошара, может не болеть полгода, а потом взять и заболеть. Перед Новым годом это я, это точно про меня. Сейчас я покажу вам еще одно. Дочь, а где сейчас современная молодежь тусуется? А? У психолога, у стоматолога, у невролога, у травматолога. Дочь, а где сейчас современная... Вот такие вот наши видео. И сейчас я покажу вам свой канал, если вы не знаете. Вот мой канал. Ульяна. Лучше подписывайтесь на него. Да, подписывайтесь на 2 модели вареники, на Майнкрафт анимации и на Ульяну. Это очень классные каналы. Все, всем спасибо за просмотр. Всем пока!